Ребят, вы просто посмотрите, какой закат. Ну, как бы при этом 30-ка была днем, 33 было днем. Сейчас стало поменьше. Стабилизатор не взял, к сожалению. Вот, но, чтобы вы понимали, пройдем через эти дебри. Так сказать, для внутреннего пользования пойдет. Ну, вот эта тема у них с легалайзом, с травой. Везде теперь она у них целые шопы. Зацените. Не знаю, камера передает, не передает эту красоту. Но вживую просто вообще, ну, очень красиво реально. Еще вечереет, как бы уже подсветка везде. А вот смотрите. Ladies and gentlemen, today World Muay Thai Championship of MTB, they say 2025. We have 7 fights. The first fight is